Ты знаешь, я бы разделила вот в этой теме, значит, злые действуют, или эти темные силы, да, или как злодеи, да, действуют прям организованно, по собственной воле, все у них прям активно идет, а свет или светлые силы, они ждут лучшего момента, или там проявляются как-то там не смело, или еще что-то. Я бы разделила здесь, э, ну, во-первых, мне недостаточно информации, да, о чем там эта книга, о чем там эта мысль, что я слышу за этим. Я бы разделила это проявление людей или мы говорим про силы высшие. Темные, они про тоже. Людей. Про... Про, про людей. Про вот. людей. Да. А здесь другой же вопрос. Это, это прям да. очень интересно. И мне это очень интересно. У меня же прям такое оживление пошло сейчас. Смотри. В каком проценте количественном, ну, неважно там, сейчас не про точность, там не про правильность этого, да, -а -а. в каком процентном соотношении человек, сколько людей, да, которыми, в которых больше светлого и в которых больше темного, то есть управляет жизнью кто? Если э, тело, компьютер этот, да, кто его населяет, тот ими управляет. Кто за мышкой находится, да, за пультом управления, тот там. Yeah. Если душа там находится, то этот человек будет выполнять свое призвание, предназначение, действовать по запросу, да, по запросу, не просто так, вот я тебе даю свою любовь, давай я тебя спасу, давай я тебя на, буду нахлобучивать, чего-то yeah. там. Да. Он будет по запросу действовать, он будет светить, он будет давать знания, он будет делиться, в его поле будут трансформации происходить, и это все будет всегда активно, постоянно, 24 на 7. И смысл не в том, чтобы человек, ну, во всяком случае, как мне это видится, да, не в том, чтобы, да, мы должны проявляться, да, мы должны говорить о себе, о своем пути, о жизни, не знаю, отвечать на вопросы, какие-то знания. То есть мы в любом случае должны взаимодействовать с миром, потому что мы должны материализовать то, что мы внутри себя открыли, тот же свет и те задачи выполнить, которые душа перед нами или дух наш ставит. Вот. Но есть же эти законы мироздания, не рамки, а законы мироздания, да, по которым все mm -hmm. существует само собой, неважно, что ты на эту тему думаешь. Вот. И какое количество процентном соотношении людей, которые не соединены со своей душой, которыми руководят программы, сущности, духи всякие разные, да, которые их учат, которые паразиты, которые населяют это тело. Да, не учителя, пусть не все, там неважно, но в большей своей степени. И человек задумывается над этим? Нет. Ему программа говорит, вот делаешь это, и все. Он не может да. по-другому действовать, и он этого не осознает. Поэтому он э, живет в своей созданной в голове реальности, да, иллюзорной, которой проявленной не существует. И он ну, с мельницами, там, борется не знаю, с чем взаимодействует. Mm -hmm действует так, как он считает нужным. Хотя к реальной действительности оно не всегда уместно, в контексте имеет отношение. Вот. И так. Поэтому вот. тут... Да? То есть, опять же, вызначение. Чи злодей э, вы, э, чувствует отчетность, что он зло творит? Я думаю, нет. Да. А добродей? А Да. А він може свідомо діяти добро, да. і бачити у злодії, що той не усвідомлює, так що є добродій? І що є милосердя, да. І так далі, розумієш? Да. і стає конкретно питанням: алло. Якщо ти добродій, займайся добром, а не каже, що він спить, він не і так далі. Тобто. А кто дает выозначение? Закон. Это оценка. Ага. Это оценка ума. И опять-таки, если ты добродей, то ты не будешь так. так говорить однозначно. Тут еще не надо путать добродея с добродеем, так сказать. Потому что вот тоже ж, в чем, наверное, и с одной стороны, вроде как, и хорошо, и благо, да, такой доступ информации широкой, ага. вот это всей, на эту тему, там всяких Курсов всего прочего, но с другой стороны, я вижу в этом и зло на самом деле. Потому что человек, который сам заблудился, ну не то, что он зло, это классное поле для того, чтобы ты выкарабкался, для того, чтобы. Ну, опять-таки, если ты идешь по пути осознанности, ну или пытаешься хотя бы, да, у тебя всегда будут внутренние вопросы возникать. И когда ты будешь находить ответы внутри, да, ты будешь использовать какую-то информацию, да, ты будешь на что-то обращать внимание. Но вопрос, он всегда будет внутри возникать, и он будет направлен внутрь. И тогда уже, а как мне здесь, а что я по этому поводу думаю, откликается, не откликается, работает оно у меня, не работает, да, ты можешь там одолжить, применить, там что-то попробовать, потом понять, как. Ну, у каждого свой путь, у каждого свои методы, инструменты, да. Но э, с этой позиции вот что такое засыля что называется, да, всякой разной информации, очень много ложной, я вижу, что она в большинстве своем поддерживает как раз такие вот то неосознанную ту часть, вот те программы, те установки, и люди на это покупаются, потому что внутренний поисковичок-то все равно же есть. Если там огонечек, искорка есть, да, творца, она все равно будет тебя ну, заставлять, скажем так, да, с понукатым, где-то где мотивировать. Все равно ты будешь чувствовать вот эту потребность в развитии вот в этом, потому что ты сюда пришел. Можно идти вслепую, да, можно идти с проводником, можно идти там на своих ошибках какой-то анализ делать. Но, конечно, больше, наверное, вреда, чем пользы в этом. Но, с другой стороны, это такое благодатное поле для того, чтобы ты самостоятельно взял свою осознанность в хозяйстве в свое в свое руки в свое хозяйство так сказать и вышел mm -hmm. вот поэтому человек mm -hmm. который ну, он не будет говорить который действительно mm -hmm. добродетель да, тот который мы с тобой имеем в виду mm -hmm. он не будет говорить этот виноват или этот виноват это уже не добродетель mm -hmm. это сто процентов и тому э, снова у нас э, мы с Витой проговорили и эту тему начали проговаривать и досид mm -hmm. такая вот чувте что она такая глобальная от... От глобально, що сути, її да. е, невідомо, як її розкрити і щоб подати, щоб е, є добродії, які вважають себе такими, угу. і дуже мало добродіїв, які дійсно є в чистому виді, щирі. Тому що злодії давно мені було вже відкрито, вони більш чесні в своїх угу. діяннях. Вони займаються своїм ділом без визначень. А от добродії, які вважають себе, що не мають звільнити зло з землі, людства, вони не займаються добром дієм, вони займаються боротьбою зі злом. Угу. А це не є добре діло. Так, да, точно ні. Знаешь, это не я Я смотрела на это в таком ракурсе, ну это прям Но. очень интересно, действительно, потому что э, вот откликается э, зло да, как как ты их называешь, вот действительно там есть четкость, есть искренность, вот я такой, я считаю так нужным, у меня вот это вот видится, да, да я беру так и делаю, вот это как э, вот момент зеркало. Да? Вот как нужно делать с позиции твоей светлой, если у тебя это добро внутри есть, у тебя есть вера, есть добро, ты в этом не сомневаешься, ты берешь и четко действуешь. Вот, mm -hmm. зерка... вот человек находится в зазеркалье, скажем так, вот тебе отображение того, как должно быть искренность, mm -hmm. открытость, четкость, порядок, честность, все mm -hmm. в своих убеждениях, вот. в своей вере. Прикольно, очень. И шемуни злодеи. Там дійсно йде розвиток. Вони завжди вдосконалюються, щоб досягнути своїх результатів. Yeah. Yeah. Вони займаються вдосконаленням. It's а Да. Yeah. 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 вода. Yeah. Вони вдосконалюються, як відкрити сейф, як обманути, як ну, що угодно. Вони займаються вдосконаленням. А добродій в своїй справі без Боротьби зі злом займається всконаленням. Справжній займається, тот, який. Так, который... вот. да. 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 їх одиниці. Ну да, да, да. Скажем, да. злодіїв, так званих, е хто дає визначення всього з позиції правильності, там, добра mm -hmm. перних, їх набагато більше, ніж yeah. чистих добродіїв. Тогда. А так званый добродеев, и э, э, только говорят, От, велика кикисть. Ну, на самом деле я вижу вот в работе, да, и с людьми и по себе тоже, по своему опыту. Я вижу, насколько это сложное, а, а иногда и вообще для некоторых людей совершенно непостижимая задача, невыполнимая задача. Именно, как сказать... Не то, что впустить, открыть в себе вот это добро, а потому что именно настоящее, потому что вот этот вирусняк, который поглощает эго полностью, да, оно настолько засыли, опять-таки, что называется, да, этих установок, убеждений, программ, mm -hmm. которые продуцируют страхи постоянно, бесконечно, усовершенствуясь, расширяя свои владения и mm -hmm. свою территорию и все прочее. И по сути то, если прям это глубоко может быть, но тем не менее, э какой выбор нужно человеку сделать? На мой взгляд, на сейчас, во всяком случае, мне так видится, это единственный способ и возможность обрести, открыть в себе вот это добро внутреннее. Это отказаться от всего, что с этим связано, и выбрать себя. Ну а хрен у кого получится это сделать, ну, во-первых, и самостоятельно, а во-вторых, э удобнее, практичнее, легче намного, чем проживать вот это все говнецо изнутри, поднимать, проживать mm -hmm. его, просеивать сквозь сито, оттуда бриллиантики брать, да, все остальное оставлять. Как же? Я же это, со... это же моя жизнь, это же я прям трудился все свои 40-50 лет для того, чтобы создавать вот этот трендец своей жизни, несущую конструкцию, да. Я теперь должен это все, все, и быть дураком, и быть никем, быть ничем, ага. быть каким-то добреньким, да, который будет непонятно, что делать. Поэтому, ну, если так, улыбка-улыбка, ну, это реально очень такая серьезная задача. Серьезная, потому что, э, может быть, уже говорил раньше, почти в каждой группе, когда я приходил, будь то группа живых, Будь то рідновіри, будь то там ще інші, І заходиш до рідновірів, і вони говорять, опять же принегадяю, хто їм мішає. Mm -hmm. За столом, свято, я кажу, люди добрі. А давайте поговоримо один про другого. Хто як живе в трудності, радості. Хто ти такий, що я буду тобі розказувати? Давай поговоримо, Він, давай про негодяю проговоримо. Про Привели нас до цього. І все? Да. Ми звідтові походили раз, другий, третій, і нікакую. Що а, от творити добро, якщо ти хорош, ти вже своїми богами, то чому ти говориш про інших, які відсутні тут? Ну, от, от, от куди не повернися, навіть в тому самому християнстві. Про що говорять? Про що просять Бога? Про наказання, ну, про далі. про наказання, про спасіння. Одніх наказують, інших спасають. Його накажи мене спаси, там скажуть да. перепугу. І тому навіть недавно я знову торкнувся однієї теми слав'яни, язичники, вони там сварять християнство, що там таке сяке. А ви чим займаєтеся? Угу. Mm -hmm. Чим інакше ви займаєтеся, якщо у вас тільки обряди і звернення до Богів, до своїх, а не до жужов. Опять же, про допомогу. Да? Хай мене. Мене. Меня нет. Меня нет. Вот. Вот. нет -за меня. вот есть плохой, который меня там, эта, жизнь мою, убежает. Да, а ты возьми меня спаси. А где ты вообще? Кто ты? Вот. Чего ты здесь? І тому, так в двох словах, в одній молитві звучить мол, направ мені світло своє до Бога. Звертається, хай направить світло і добро своє. А я запитую у того, хто написав, «А, а ця людина зможе прийняти світло Бога? Ти, ви чуєте, що люди кажете? Я своим трансформациям смотрю, даже за несколько лет последних, которые прошла. Да, на каждом уровне какое-то понятие, какое-то состояние, оно искреннее, оно все и так далее, и так далее. Переходишь mm -hmm. на другой уровень, оно там тоже искренне смотришь туда, что это было. Но в какой-то момент времени я поняла, что действительно все абсолютно искренне на каждом уровне, все по-честному, все так оно и есть. Yeah. Все, что ты чувствуешь, все, что ты ощущаешь. Но опять-таки смысл в том, что ты выбираешь, да, куда тебе идти, что вот оно получается, да, как луковичка, да, потом она очищается, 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 сердцевинка остается, вот это то, что я выбираю всегда, и ни за какие деньги, ни на что, никогда, ни при каких обстоятельствах не поменяю. Все как бы уходит, все, вот. И вот это уже сердцевинка начинает работать, начинает источать свою энергию, свой свет и так дальше. Но люди же в большинстве своем, вот вот здесь такую злую шутку с людьми, ну это же все настолько очевидно запланировано, да, все все настолько грамотно организовано по порядку, да. вот. чтобы человек вообще по доброй воле своей своей, но ну, это никакой воли там нет у человека определенно точно, да, то есть там рулят просто тушкой, что называется, да. он Выбирал такую позицию отказаться полностью от себя. Так они в большинстве своем люди даже не понимают, что они могут быть, что они есть вообще в принципе. Они об этом не знают, хотя вот да. это эго большое раздутое на всю планету, оно думает: я, вот же я, оно. Но где настоящий там, где человек настоящий? Uh -huh. Они не допускают даже того, что они могут быть, имеют право, у них есть, может быть, жизнь другая, своя. Но вот это нужно показывать, вот этим нужно, ну не знаю, просто быть. Uh -huh.